Добрый день, дорогие друзья! Сегодня у нас онлайн-гадание на тему «Ждут ли меня изменения в жизни в скором времени и что принесет мне 2020 год?» Из Таро Карла Рёрига возьму... Сколько тут? 6 карт. Это будут карты, обозначающие ваши позиции. Вы, пожалуйста, посмотрите, я сейчас их разложу. И у нас будет 6 позиций. И на основании своей интуиции, какая вам карта понравится, вы выберете свою позицию. Если никакая карта не понравится, пожалуйста, не участвуйте в нашем гадании. Итак, первая позиция. Вторая. Третья. Четвертая. Пятая. И шестая. 6 позиций. Смотрите, пожалуйста, внимательно. Если вас привлекает интуитивно хоть одна из этих карт, значит, это ваша позиция. Шестая, пятая, четвертая, третья, вторая, первая. Итак, первая позиция. Колода «Золотое Таро» отвечает на вопросы квирента номер 1, вопрошающего номер 1. Ждут ли меня изменения в жизни в скором времени? Имеем в виду 3 месяца до начала Нового года. В этот период ждут ли вас изменения в жизни? Что принесет вам 2020 год? Итак, да, вас ждут изменения в вашей семье. Возможно, это свадьба или помолвка ваша или какого-то близкого вам человека. Эта карта говорит о том, что у вас произойдут изменения в последние 3 месяца 2019 года, и связаны они с тем, что в вашей семейной жизни будет царить полное счастье, полная гармония и радость. Что изменится в вашей жизни в 2020 году? 2020 год тоже принесет вам положительные изменения. Вас ждет успех везде, во всех сферах жизни. Вы ощутите, наконец, полноту счастливой жизни. В бизнесе вы будете получать прибыль при небольших затратах. Отношения ваши с людьми будут развиваться спокойно, гармонично. То есть 2020 год будет для вас счастливым. Позиция номер 2. Вот это авторская колода итальянского художника. Давайте ее попросим ответить на вопросы квирента, вопрошающего номер 2. Итак, ждут ли меня в жизни изменения в скором времени? Мы берем 3 месяца до Нового года. Что принесет мне 2020 год?
сожалению, последние 3 месяца принесут вам не очень приятные изменения. Это будут какие-то конфликты на работе, очевидно, соперничество, раздоры. У вас с коллегами по бизнесу возникнут большие разногласия, принципиальные. Возникнет конкуренция у вас в компании или в офисе, где вы работаете. Вы будете бороться за лидерство. Вероятно, если вы будете придерживаться принятой линии и активно отстаивать свои права, вы выйдете из этой конкурентной борьбы победителем. Что принесет вам 2020 год? 2020 год принесет вам очень много приятных новостей в отношении ваших финансов. Ваша жизнь будет финансово защищена. Вы будете продолжать зарабатывать деньги, и хорошие новости в отношении финансов будут приходить к вам в течение всего года. Квирент номер 3. Колода Венецианское Таро отвечает на вопросы третьего вопрошающего. Первый вопрос. Ждут ли меня изменения в жизни в скором времени? Имеем в виду 3 месяца, оставшихся до Нового года. Что принесет мне 2020 год? Да, в эти 3 оставшихся до Нового года месяца вас ждут радостные перемены в жизни. Эта карта, 4 жезлов, очень гармоничная. Она несет вам мир, радость, отдых от трудов, праздник урожая. Вы завершите когда-то начатую работу. Карта очень стабильная, и поэтому конец года у вас будет очень удачным. Что принесет вам 2020 год? Он принесет вам встречу с очень состоятельным, самодостаточным человеком. Здесь не пахнет романтическими чувствами, но встреча с этим человеком даст вам стабильную, благополучную ситуацию в жизни. Если это будет встреча в бизнесе, то вас ждет очень прочная позиция в крупном холдинге или предприятии. Человек этот может быть банкиром или заниматься хозяйственной деятельностью, но встреча с ним в 2020 году принесет вам, наконец, заслуженную награду. Квирент номер 4, вопрошающий номер 4. На его вопросы отвечает библейское Таро. Итак, ждут ли вопрошающего номер 4 в скором времени до Нового года изменения в жизни? Что принесет ему новый 2020 год? В вашей жизни за 3 месяца до Нового года произойдут некие изменения. Эти изменения связаны с чем-то
из вашего прошлого. Возможно, это встреча какого-то старого друга или старых друзей. Это радость, которую доставляет нам семья, домашний очаг. Это карта родного дома. Во всяком случае, эти 3 месяца вашей жизни будут наполнены счастьем. Возможно, это счастье сыграет свою роль и в вашей работе, даст вам хороший импульс для творческой работы и новых успехов. Вы будете много вспоминать о счастливых моментах своей жизни. Что принесет вам 2020 год? 15-й старший аркан – карта «Дьявол». Следующий год будет полон для вас неожиданностями. Вас будут искушать по всем фронтам. Это деньги, которые не даются честным путем, но они будут сами проситься в руки. Затем это может быть искушение любовью, какими-то сексуальными отношениями. То есть будьте готовы выдерживать различные искушения в следующем году. Но следующий год принесет вам и любовь, и деньги. Квирент номер 5. На его вопросы отвечает Таро Николеты Чиколи. Итак, ждут ли квирента номер 5 изменения в жизни в скором времени, до Нового года? Что принесет квиренту номер 5 новый 2020 год? Что же ждет квирента номер 5 в последние месяцы 2019 года? Карта выпала для вас очень благоприятная, тройка жезлов. Она говорит, что вы сейчас находитесь на прочной позиции, и у вас радужные перспективы. Вас ждет бурный рост в бизнесе и успешное развитие всего вами задуманного в отношении бизнеса. Возможно, поездка куда-то. Что принесет вам 2020 год? Он принесет вам встречу с дамой. Это шикарная девушка или женщина, по характеру актриса, очень эмоциональная, непредсказуемая. Возможно, бизнес-леди или работает где-нибудь в рекламе. Она умеет красиво строить отношения и проявить гибкость, где нужно. Так вот, 2020 год принесет вам квирент номер 5 встречу с такой удивительной женщиной. Квирент номер 6. На ваши вопросы отвечает замечательная колода «Мифологическое Таро». Ждут ли вас изменения в последние 3 месяца этого года? Что принесет вам 2020 год? В последние 3 месяца 2019 года вас ждут радужные перспективы. Девятка кубков – это карта денег, счастья, непрекращающегося праздника, исполнения желаний, карта радости, успеха, физического здоровья. Все у вас будет хорошо до конца этого года. А следующий 2020 год подарит вам какой-то невероятный шанс. Посмотрите, колесо судьбы выпала вам карта старшего аркана.
Эта карта говорит: будьте внимательны, не пропустите шанс. Теперь вы знаете, что у вас этот шанс будет в 2020 году. Какой-то невероятный шанс. Может быть, вы в лотерею выиграете, может быть, вы встретите какого-то человека, может быть, вам в чем-то повезет, но повезет просто невероятно. Итак, друзья, мы приоткрыли завесу 2020 года. Теперь каждый из вас, кто участвовал в гадании, знает, чего ему ждать, и будет готов к неожиданностям, приятным и неприятным. Всего вам доброго, до следующих встреч!